Федор Иванович Тютчев «Весенний гром». Люблю грозу в начале мая, когда весенний первый гром, будто смеясь и играя, грохочет в небе голубом. Звенят раскаты молодые, вот дождик брызнул, пыль летит, повисли перлы дождевые, солнце нити золотит. С горы бежит поток проворный, в лесу не молкнет птичий гам, и гам лесной, и шум нагорный все вторит весело громам. Ты скажешь: ветреная Геба, кормя Зевсова орла, громокипящий кубок с неба, смеясь, на землю пролила.